Игры по мини-футболу в Петропавловске стали традиционными. В этом году они проводятся в память нашего земляка, полковника таможенной службы Кайсара Малгаждарова. Он погиб в авиакатастрофе близ Алматы. Близкие говорят, что он был мастером спорта по боксу и очень любил играть в мини-футбол. До начала турнира – минута молчания. В отличие от прошлых лет, прежде всего, мы допустили к соревнованиям спортсменов-инвалидов, воспитанников детской спортивной школы, которая готовится к первенству Казахстана. А также ну, самая главная особенность, наверное, в том, что мы наш турнир первенства чемпионат посвящаем Хайсару Малгаждарову, который практически погиб в прошлом году. Как раз исполнился год в этом году. Кайсар был очень хорошим человеком, отличным спортсменом. Лучшие команды получат достойное вознаграждение за первое место 100 тысяч тенге, за второе 60, за третье 35 тысяч тенге. Вся сумма выигрыша перейдет в фонд Кайсара Молгашдарова. <решили> Я очень волнуюсь, ведь здесь собрались друзья, коллеги Кайсара. Сегодня его все вспоминаем, и в честь него этот памятный турнир. К сожалению, его нет, но народ никогда его не забудет, и я за это очень благодарна. В первый день играли 16 команд. Первыми на поле вышли футболисты Тамерлана и Надежды. Стоит отметить, что спортсмены из Надежды – люди с ограниченными возможностями. Мы команда новичков, представляем команду «Фортуна». Сегодняшний соревнование для нас первый. Мы надеемся хорошо выступить, получить удовольствие от игры, так как и все а остальные команды. Ну и, конечно же, без этого надеемся на призовые места. Но ну, мы участвуем, в принципе, не первый год. Раньше как бы особых высот не добивались, но сегодня, надеемся, дадим хороший старт соревнованиям и будем продолжать. Побеждать. Игры будут проходить всю неделю. По итогам победители наградят кубками и памятными призами. Дарья Дмитриенко, Самат Сапарале, Азамаджантурин, Акпарат.